Отже, знову доброго вечора. Ми продовжуємо «Гру слова і не тільки». Закінчуємо. У нас є наші останні декілька десятків хвилин. І сьогодні наш гість – надзвичайно уповноважений посол Франції в Україні Ален Ремі. Добро пожаловати к нам в студію. Ми сьогодні Прості. будемо говорити по-русски, тому що господин посол прекрасно владіє русським язиком. І будемо сражати питання культурної політики, культурного діалогу Франції і України. Но, господин посол, а давайте начнем с другого. Вы до того, как попали в Украину, вы имели определенный опыт работы в России, да, это так. Правильно. А вы можете там сравнить? Давайте назовем это культурное пространство. Там и здесь. В чем отличие? Где вы видите, что некоторые там сходные mm -hmm. черты есть? И в чем есть разница, если вы ее заметили? Конечно. Причем сравнение будет интересно тем, что господин посол знает и Россию времен СССР, если я правильно понимаю, и независимую и Украину. Я именно с этого хотел начинать. Во-первых, доброго дня. Здравствуйте. Я, конечно, работал в то время в Советском Союзе. И, конечно, культурный диалог между Советским Союзом и Францией совершенно несравним с диалогом, который существовал потом с Россией. Но все-таки есть общие черты. История вообще остановляется. Всегда есть история. Это... Вольтер, Екатерина II. это наши общие связи 18 XIX века. Я бы сказал, это частично то же самое здесь. Николай Гоголов, например, он здесь, он здесь же родился, так что действительно еще один из этих премьеров да, очень хороший, он хорошо известен во Франции и он был тогда ну, тоже основа наших связей между Россией и Францией. Были ну или Бальзак, тоже например, прекрасный пример связи Франции. Бальзак, да. конечно. Но я должен признаваться, что я только, при, когда я приехал сюда в Украину, что я узнал, как, какие были при, его связи mm -hmm. с, с Украиной. Я поехал в Бердищев, Я посмотрел uh -huh. э, верхнюю и я тогда uh -huh. все узнал насчет морского как они uh -huh. где они женились и все так что действительно это, это очень хороший а тоже. на бытовом уровне все-таки вы же можете сравнить вот две страны как там, там... я не люблю такого вопроса а я почему? не люблю потому что это совершенно другие другие ситуации uh -huh. это совершенно другое пространство там э, связи, конечно, с Москвой и с Петербургом. Извините, но я начал свою карьеру в Ленинграде, тогдашнем э, в Петербурге, именно где э, были самые тесные связи э, с Францией. Ну, это Петербург, это, конечно, да, конечно. Э, вот специальный город. Так что э, сравнивать сейчас с Украиной я, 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 я не люблю. Это совершенно другие обстоятельства, другие страны. Может быть, общий язык, mm -hmm. это общий, общая черта, это язык. Э, один из языков, которые mm. употребляются здесь. Но кроме того, это другой другой вид на, на, на дело. Я чувствую, что mm. это совершенно другой. Я а мой, подход, есть, мой, да, мой, подход, мой подход, мой э, подход к Украине. Я не хочу включать никаких элементов от э, моего опыта, от своего опыта mm. в России. Когда я работал в Украине. Ну, а если в общих чертах описать актуальную э, украинскую ситуацию в культурной жизни, как она выглядит? Она выглядит, э, э, я бы сказала хорошо и обещает много. Э, я считаю, что Украина становится э, более-менее нерегулярно, конечно, но все-таки я здесь уже 15 месяцев наблюдается, что. Украина становится Свой центром Каким-то образом uh -huh. Культурной жизни Там развиваются во всех областях Динамичные эпизоды Процессы uh -huh. Это конечно не, не регулярный процесс Но есть во всех областях Кинематография Ну я называю Например опыт пример, первого бинала современного искусства uh -huh. это Юль, да это было большое событие. прошлого, прошлого года uh -huh. три месяца заранее кто мог сказать что это будет такой успех кто мог сказать кто Никто. мог быть уверенным что они а когда я говорю они это она сможет собирать столько неожиданных объектов да Наталья очень хорошо поработала это один пример. Но э, литература тоже. Молодая украинская литература. Это не только для французов, которые очень хорошо знают Андрея Куркова, например. Mm -hmm. Но кто знает, что Мария Матюш э, когда она была в, во Франции фестиваль фестивале э, литературы, где э, Украина была почетным гостем. В коньяке да, В коньяке, mm -hmm. э, В октябре прошлого года. Кто думает, что после этого фестиваля Мария Матюш будет переведена yeah. на французский язык. Что это значит сразу? Это вот случайность или это определенная закономерность? Просто почему мы обратили внимание на этот вопрос? У нас здесь много скептиков, которые видят гораздо ярче негативы. Там отсутствие финансирования, отсутствие каких-то там планов стратегических. И в этом плане, почему хотелось бы узнать точку зрения француза, ибо Франция достаточно последовательно, не только у себя дома, но и далеко за границами, умеет отстаивать свой культурный фактор. Вы можете оценить, чего нам не хватает? Вы знаете, вообще я не негативный человек, так что я я, я вижу ну, вы, да. по, по характеру я, я вижу позитивные положительные аспекты в, в любой ситуации. Я считаю, что надо на этой основе опираться, чтобы идти дальше. Наша работа здесь, работа по свойству, работа моих, моих коллег, своих коллег здесь, это сопровождать. Этот процесс, который я только что описал вам, это сопровождать во всех областях. Ну, в области живописи, в, областях, в области кинематографии, в области музеев, выставок, литературы, театра. Mm -hmm. театр. А театр. вас удовлетворяет контакт? Mm -hmm. Вы заходите, говорите, мы готовы с вами сотрудничать. Вот обратная реакция это, на диалог. Это, диалог. Mm -hmm. это диалог, это диалог? Mm это -hmm. и то, и другое. Вы довольны? Они, Они к... к нам, mm -hmm. и мы к ним. Мы к ним. Mm -hmm. uh, когда мы готовили выставку Пинзеля в Лувре, например, mm -hmm. это был настоящий диалог. Надо было постоянно общаться, mm -hmm. посмотреть. Выставка, большая выставка, там 90 тысяч зрителей, Нормандия в живописи, которая была yeah. и во Львове, и в Киеве, yeah, yeah. и в Днепропетровске. Это была наша, наша работа. Ну, с помощью, конечно, французских предприятий, но и тоже... Местных органов, mm -hmm. которые нам помогали. Мы им предложили, и они, они сказали да или нет. Но те, которые сказали да, они нам действительно они были настоящие партнеры. Но и с Пинзелем также, потому что Министерство культуры провело огромную работу для того, чтобы огромную, привести Пинзеля Огромную. Францию. Огромную. Ну, министр культуры сам поехал там на Запад посмотри, как освобождать какие-то... Бывший министр культуры, кстати, Бывший, вы нового уже знаете? Да, да, да еще не знаю, знаю кто он, но я его... Не, конечно, а вы пересекались ним... раньше? Нет, не пересекались. Не пересекались. Нет, да. Но э, это еще все будущее, все впереди. Кстати, и... а смена министра может как-то повлиять на отношения Франции и Украины, на культурное сотрудничество? Вот Смена министра на наше влияет? На наши предложения не будет влиять. Uh -huh. Не будет влиять. Но на ответ украинской стороны не может влиять. Нет, пока не знаю, не могу говорить. Uh -huh. Это его... Ответ это надо ему попросить. Но э, что я знаю, то что наш э, наши инициативы не будут прекращаться, будут продолжаться у нас, э, ну не у нас, здесь, в Киеве, начнется и в пяти еще других больших городах, начнется через полтора месяца. Э, 2 апреля французская весна, предложение это французская весна, только его Киеву. Воспринимают, это уже другое дело. Но наше, наше предложение будет. Господин Ремей, а вот скажите, давайте сейчас пофантазируем немного. Готовы ли вы, если нет, то так и говорите. Нет, не готов, не имею оснований для таких выводов. Выступить в качестве некоего кризис-менеджера для украинского культурного пространства. И если бы у вас спросили рекомендации, снова же, на основе французского опыта, как бы следовало бы, на что сейчас надо поставить акценты вот в украинском культурном пространстве, дабы он стал более европейский? Я бы сказал, что я не люблю дать рекомендации, потому что у нас тоже во франции культурное развитие или более всего там искусство как показать французскую культуру это тоже было после войны после второй мировой войны это длительный процесс был так что уроки мы не дадим никому а, но, а, что, я могу сказать, но, есть но, но что я могу сказать mm -hmm. это давать министерству культуры культуре бюджет деньги это первое. Все деньги все-таки, да? Деньги, деньги, надо, надо деньги. Без денег вы ничего не можете. Делать. Ну, а если говорить, скажем, не о деньгах, а о неких стратегических целях, какие цели могла бы перед собой поставить украинская культура или там деятели украинской культуры, чтобы Реставрация памятников? Реставрация памятников. Вы знаете, я большой любитель истории. Разрешите, пожалуйста. Я огромный любитель истории, и ваша точка зрения у меня чрезвычайно импонирует. Я считаю, что страна может знать, и жители, и украинцы в этом случае, могут знать себя не лучше, чем через историю, через, mm -hmm. как они знают, как как учатся истории. И э, я считаю, что есть э, в Украине количество, такое количество памятников, ну, э, замков, ну и тоже галереи, музеев здесь, mm -hmm. там, только в Киеве, например, ну, не говоря, конечно, о Львове, ну, других безусловно, Едессе, да. дворцы, замки, да, А львовь. кроме того, в маленьких силах, о которых мы мало знаем. И и знаем. Тоже, yeah. тоже. Ну, надо начинать с самого начала, конечно, mm -hmm. те, которые можно видеть, которые То, что да, можно доступны, доступны, примером да. Да, Я считаю, что реставрация и э, показать украинцам это начало потом показать иностранцам туристам это уже это очень большая большая работа и это не э, вредно для а вот вопрос финансов, финансов. как э, с, с вашей точки зрения кто должен взять на себя вот тяжесть финансирования реставрации это не дешево больше государства или искать какой-то компромисс например там долгосрочная аренда для частного инвестора. Но при этом мы понимаем, что частный инвестор должен стоять в таких жестких законом обусловленных рамках, чтобы он не испортил этот памятник. Вы знаете, э, надо общие правила. Законы правила. Mm. Чтобы, конечно, не было вредно для самого памятника. А как во Франции? Ну, во Франции уже очень много сделано. Еще много надо сделать, mm. но очень много сделано. Каким но я, я, я считаю, что э, частные предприятия, ну компании, они очень много помогают, помогли mm -hmm. и должны еще помогать. Но государство должно фиксировать там правила игры, mm -hmm. чтобы не, действительно не портить, что yeah. на чем. Ну, кроме работает. того, чтобы оставить памятники доступными для всех, чтобы туда можно было ходить, как в музей, например, ну, и их чтобы посещать. безусловно, чтобы это не стало частной собственностью, куда будет yeah. заплатить. Нет, это должно оставаться yeah. общей там Достояние благо. Достоянием Достояние да, ци, да конечно. Ну, надо тоже, может быть, билеты для Нет, посетителей ну, конечно, да. вот это это тоже хорошо памятники да ну что еще вы имеете в виду в области культуры да ну э, развивать может быть музей для выставок э, я должен сказать что например в Киеве э, самое хорошее место для э, искусства и для выставок mm -hmm. это частные галереи почему ну, потому что, пос, потому что они э, новые, mm -hmm. современные, там можем все меры безопасности. Mm -hmm. все. А музеи. Мы, да? мы с этим mm -hmm. столкнулись, когда хотели показывать нашу выставку прошлого года «Нормандия в живописи. Mm -hmm. Мы посетили много музеев, но вы не могли потреблять для такой выставки, потому что страховщики потому что там все э, э, условия для безопасности, для воды, сечения, все э, не было выполнены. Надо есть большой усилие, большое, надо делать большое усилие в реставрации музея. Посмотрите на Лувр. Совершенно старый музей, самый старый, но совершенно новый музей. И постоянно Нет. ремонтируется, постоянно новые Новый департамент, новые отделы. Да. Мы только что говорили о новом отделе, который открылся. Исламского искусства. Исламского да. искусства, совершенно новое. Все новости музеографии, они там. Хорошо. Есть, это С... тоже есть. В Украине, Согласен. Проблема тоже инфраструктуры. инфраструктуры тоже, модернизация да. инфраструктуры. мы об этом говорили, когда у нас был эфир про национально художественные музеи собственного. Ну, безусловно, но опять mm -hmm. она основа же упирается в, в деньги. И что мы ценили в этих, например, в этом, в этом примере выставки нормандии Нормандия, в Жипописи, mm -hmm. Это что каждый раз местные администрации и директора музеев, где мы поставили, где мы выставили эту выставку, они сказали да, мы реставрируем для вас. Ну пять залов, э, которые совершенно по-новому по в Львове, Киеве, не по Петровске, было прекрасно. Умеют делать. А что еще, например, Я знаю для способ, п... извини, ну, что скажи. перебью. Если вы предложите привести еще одну выставку, обязательно скажите условия не в тех пять залов, которые а уже восстановили. И наоборот, и наоборот, когда э, привезли пинзеля да. в э, Париж в Лувре. Один из результатов, совершенно неожиданных для нас, угу. был то, что э, реставрировали все, э, ну или почти все работы пинзеля, которые угу. э, поехали во Францию. И это было в первый раз за все время. Первый это была раз. Первая масштабная реставрация. Точно. Так что такой эффект, это очень тоже, это работает в дух. Хорошо. Когда, вернет, когда вернется выставка, через несколько недель, я так понимаю, что она будет выставляться в, в арсенале, в арсенале да? да? Будут вполне реставрированные <coughs> произведения. Есть ли третий фактор? Можно встречаться снова, я вам дам другие там, рекомендации. Хорошо, Но я считаю, что вы понимаете, уроки я не, я не люблю. Рекомендации. Почему, почему задал вопрос? Можно к этому относиться как... Ну, я бы не относился так, как к рекомендациям. Есть очень большая проблема. Передовой, действительно нужный Украине европейский опыт очень сложно сюда донести. Никто не хочет его рассказать просто по одной простой причине, что некому. У вас люди знают, но у нас никто не спрашивает. А бывает у нас спрашивают, а не можно понять, ну кто из европейцев придет и расскажет? А мы сделали вот так. Вы можете найти свой способ. Но мы сделали вот так. Вы понимаете, каждый раз, когда мы имеем такие организуем такие мероприятия в, в Украине, мы имеем большой интенсивный диалог mm -hmm. со всеми нашими партнерами. Украинцами. Так что действительно это не рекомендации для, для телевидения, телезрителей, но для партнеров, для актеров культуры украинцев. Они, мы, мы, мы это постоянный диалог. А в Украине вообще легко найти партнеров для каких-то больших нет. общих событий? А почему, нет. Почему как вы думаете? Потому что мало развита такая практика еще нет, такой практики еще нет. Но мы чувствуем, что это не просто, но это становится все легче и легче. Вот так что я сказал. То есть на это все больше людей, с которыми можно делать общее культурное событие. Это вопрос денег или вопрос желания? Вопрос или опыта, вопрос, опыта, вопрос угу. людей. Ну, а в чем проблема? Ну, у них вер... нет э, образования э, или в чем Елена, проблема? Вопрос, угу. э, опять вернемся к э, арсеналу Давайте. три года назад. Угу. Был мой арсенал? Нет. Сейчас есть арсенал. Есть. Это, это место, среди мест, где мы можем организовать крупные масштабные выставки. То есть, назад не нужен было. человек, которому да. это надо. Если человек есть, То значит. Человек, и который стоит. может это сделать, не так надо, как ну, способен, нет. как, например, Наталья Заболотная, которая ну, как директор. Хочешь, если значит можем, будешь стараться mm -hmm. делать. Mm -hmm. Хорошо, mm -hmm. на на хвост. Ну, последние пять минут. Да, да, буквально. Что мы можем предположить? Чем э, что ждет любителей французской культуры в Украине, кроме французской весны в этом году? Можете там, открыть какие-то карты, там чем-то порадовать? Программу французской весны мы будем открывать и рассказать только через несколько недель, потому что 2 апреля нужно ждать немножко. Мы пока в процессе окончания подготовки, там все эти мероприятия будут. Это будет. Только могу сказать, что это будет еще более интенсивно, чем в прошлом году. Начнется 2 апреля там в ботанических садах Академии наук, 2, 2 апреля. Но потом будет и кино, и театр, и выставки, и музыка, концерт, и все еще больше, чем в прошлый год. Я хочу, если вы позвоните, отвечать на один, еще на один вопрос, который вы не ставили. Интересно, да. Что бы вы хотели, чтобы мы у вас спросили? О пензеле, но не только о пензеле. Я думаю, что украинцы, потому что вы в меня столько вопросов дадите о, ну, что делать, как делать, все. Украинцы просто не знают, как культура украинская mm. уже показывается во Франции, и не только во Франции, в Европе. И хочу просто некоторые примеры да, это очень интересно. Потому что, я думаю, что если знают люди о том, что делать. Отца... Вы правы, не, не знают. знают да, Пинзель. Не знаю. Все знают. Ну, почти все знают о Пинзеле. Но кто знает, что в Латройский Дах-театр показались с огромным успехом в двух разных парижских театрах в декабре два спектакля. «Ви», которые который только что видели, показали, показали да. в театре именно Ивана Франко недавно. И э, «Король лир пролог» в двух театрах. Театр, э, так называемый, театр Дуровиле, театр города, mm -hmm. «Театр города Парижа», в самом центре Парижа, получил большой успех. Кто знает, никто. Э, давайте еще другой пример. Донецк. Mm -hmm. э, Донецкое оперный театр. Mm -hmm. Валерий Писарев. Э, он вез свою труппу, балет. Они месяцы ходят по Франции показывают «Лебединое озеро», балет. Ну, во всех городах, я не, не помню сколько городах, но 20-30 городах разных. И Донецка. Это тоже успех? Я не знаю, я могу думать, что да, потому что Нет, это... Но если месяцами но... показывать, да, значит, успех. наверное, что... Успех. И Это второй раз уже. Так что я думаю, что да, действительно, угу. действительно успех. Успех фестиваля, мы говорили об этом фестивале э, литературы э, в, Канеке. в Канеке, да. Большой успех. Неожиданно тоже для организаторов. Мы, у нас очень хороший контакт с двумя директорами этого фестиваля. Они действительно были удивлены, какой эхо, какой подклик ну, okay. на этот фестиваль. Но я видела собственными глазами, это правда. Вы это показали, да, да, да. Именно. да, да. А Вы это по музыке у нас, я это... пока не могу ничего вспомнить такого, что по музыке... Дахабраха во Франции очень успешно да. выступает. Дахабраха, да, да. да Дахабраха тоже концерт и музыка. Mm -hmm. Да, Дахабраха. Но это какие-то примеры, которые, я думаю,... Это, конечно, только начало. Mm -hmm. Это иногда очень успешно, иногда меньше успешно. Но это показывает, что есть возможно, возможность, есть потенциал распространяться в области культуры Украины. Спасибо. Дорогу, Василий, ты Да, прекрасная оптимистичная нота. Мы должны заканчивать наш разговор. І мені до речі, здається, що це дуже важлива інформація, на якій ми закінчили, тому що справді дуже часто з якихось таких позицій меншої нам здається, що українська культура менш цікава, якась слабша і гірша може бути представлена в Європі і не тільки в Європі. Хоча насправді ми дуже цікаві світові. Треба тільки йому відкритися. Дякуємо, пане посол. Ну і абсолютно логічно було б, якби після розмови про е, взаємообмін е, культурної України Франція, щоб прозвучала у виконанні українських музикантів е, французька пісня е, Сергії та Діана Овсяникової із е, хорошим французьким звуком. До побачення зустрінемось наступного четверга. Дивіться нас на сайті каналу TVI ВАТІВЯ Там будуть записи всіх наших програм, музики і наших цікавих розмов. До побачення. Où es-tu mon amour depuis tant et tant de jours que j'espère ça le